Триває спецвипуск країни онлайн, який присвячено відтворення історії. У нас у гостях Іван Кущинський і Ростислав Савлуков, учасники збірної України з історичних середньовічних боїв. Звідки така палка любов до середньовіччя? Ну, для мене прежде всего тому, що це, би в тому числі і спорт, тобто і наш період. Ми займаємося рекструкції середньовікові 14-15 п'ятнадцятого от у мене, наприклад, 15 век, дозволяє, э, э, как би. Бы, э, реализовать себя именно в этом направлении. То есть у нас идут бои массовые, там, например, 100 на 100, 5 на 5, есть разные номинации с настоящим фул контактом То есть другие периоды реконструкции как бы не позволяют ну, никакого именно фул контакта ну, столкновения. То есть там идет больше упор на вещи, на отыгрыш, еще что-нибудь там. Но ну, у нас это тоже есть, но вот у нас как бы в том числе и спортивная составляющая, это зрелищно, интересно, ну и как и для меня Ростаслава, а у вас, вы же народилась с таким пожеланием? Нет, желание приобрел. Вот. Ну, э, с детства как бы я любил э, контактные виды спорта, ходил на тренировки, там с бокса начинал и так далее. И как-то э, попал на фестиваль один, вот, смотрю, там все одеваются, доспехи, щит, шлем, думаю, ну, клоуны, думаю какие-то. Вот. Ну, сейчас думаю, начнется бой, сейчас будут там постановочные бои, там прыгать, скакать и так далее. Они разогнались. как нормально так именно сошлись, там аж куски доспеха отлетали. Вот, подрались так мощно, вот я сразу загорелся, думаю, вот ничего себе мое. но ну, и как бы для меня что? Это ну, массовые бои. Когда не один на один дерешься, там даже не два на два, а когда, допустим, 21 на 21, ну этого нигде нет. Вот это для меня как бы вот и есть из Реконструируют реалии не лише средневечья, античности, великой витчизняной. В чем секрет популярности? Потому что у нас же самый зрелищное, как бы, зрелищный период, потому что вот у нас есть вот этот элемент боя настоящего. То есть у нас ну, да. настоящие доспехи. Игру. Настоящие... А в загале историчных реконструкций? Ну, во-первых, есть, вот по, про античность реконструкции, она наверняка есть, но я, как бы с этим не сталкивался. То есть реконструируют это раннятиной, так называемые, специальные фестивали, вот в парке Киевская Русь проводятся. Мы реконструируем, вот лично я 15 век. Вообще в нашем как бы, движении, в сборной попадают люди 13-15 века, может быть, начало 16 -го. Это те периоды, доспехи которых позволяют, как бы, нести, ну, то есть, позволяют участвовать в наших боях. А в Украине много клубов? В Украине ну, порядка нескольких десятков клубов. То есть не так много, но у нас движение, наверное, ну, люди, которые участвуют на нашем уровне, ну, наверное, там изменяется несколькими тысячами людей пока. А в чем вид минусы между ними? Между разными периодами? Нет, да. Не, не периодами, между клубами. клубами. Ну, разница, во-первых, в периоде, в который клуб реконструирует. То есть, плюс клуб может быть ориентирован больше на ливинки. Есть понятие есть спортивное мероприятие, да, то есть мы участники сборной, сборная Украина, она принимает участие в в спортивных как бы мероприятиях в основном. То есть living history это идет больше упор на вещи, на антураж, то есть бытовые предметы, костюм, то есть там походные кровати, все что а угодно. А что наиболее популярнейшее? Наверное, более популярный все-таки наш вид спорта, опять же, зрелищность. Это гораздо зрелищнее, ну, и вот я могу сказать, что зрелищнее футбола, там зрелищнее бои без правил, потому что у нас есть как варианты боя один на один в доспехах, вот по, по, по правилам боя без правил, только еще с оружием, так и массовые бои 100 на 100 и больше людей. Еще То есть... хочу заметить, что как бы нет элемента борьбы, І це в основному дарка, там нету затянутих бойов, де там много валяється людей і так далі, як допустим, в боях без правил. То есть іменно вот бой команд. Незвичайне хобі обрав собі шкільний учитель, американець Рей Вілефен. Він виготовляє неймовірні скульптури з гарбуза. Завдяки його ріссю ця будина ягода перетворюється на ось які колоритні обличчя. До речі, торік вироба мерея прикрасили не будь-що, а галерею американського білого дому. Утім, за часів середньовіччя смуга плід використовувала переважно за призначенням. Чи смакувала лицарям гарбузова каша, дізнався Олександр Золодько. Вітаю, друзі, і доброго ранку. Студія це країна онлайн. Протягом всього тижня ми розповідали вам, як працюють середньовічні майстри, що вони виготовляють. Сьогодні ми покажемо, як це використовують. Тож ходімо. Как и у будь часы, будь и ранок, начинается здесь снеданку. Только хлопцы еще сплять, девчата уже готовят доброго ранку девчата. Что сегодня на снеданку и что цего готовите? Ну, мы готовим на снеданок супчик, потому что у нас людей много в лагере, да? Надо всех быстро накормить и самая сытная пища, теплая, горячая, которая придаст сил на весь день. Это, конечно же, супчик с наличием мяса, с наличием грибочков, морковочки. Так как мы реконструируем средние века, стандартный суп, который в нашем представлении современной хозяйки, мы такой не готовим, потому что, например, картошки не было, то есть мы в суп не добавляем картошку. Мы готовим по старинным рецептам, которые в основном заключаются с приготовлением таких вот брюквенных, да, то есть это морковка, это сельдерей, это лук-порей. Также в супах приготавливали там большое количество там, грибочков, копченого мяска, так что, кстати, у нас там подгорает, можем пойти вместе с вами туда это все добавить. Вот. Солнечное масло тоже не использовали, поэтому мы делаем зажарку на стандартном рецепте, то есть это использование сала, смальца и копченостей для вкуса. А що стосується різноманітних консервантів, спецій, що було, що вы користували, ну это было на наш взгляд, мне кажется, мы бы сегодня такое не ели. Потому что, как мы знаем, даже соль начали использовать где-то с 15 века. Также не было традиционных приправ типа перца, там, кориандра, то, что мы сейчас добавляем в супы, тогда это не пользовались. Основная еда была это было мясо. Это была капуста, это была морковка, брюква. Ну, вот так вот и готовили. Каши, много, много добавляли каш, пшеничная каша, там различные, там ячменные каши готовили, кашу с топора. Ну, вы как наш гость должны обязательно попробовать наш супчик. Давайте спробуем, что это. Дуже смачно, звісно, солі не вистачає. Тож ми ще з вами побачимось. Давайте вимикайте камеру, хлопці, і зараз поснідаємо. <свісно> Наскільки точно вдається відтворити епоху середньовіччя? Достаточно точно. Движение сейчас находится на высоком уровне, то есть мы постоянно развиваемся. И нынешние технологии, ну, как бы, это начиналось все с достаточно примитивных вещей, да, то есть появлялись потом мастера, сейчас у нас в движении есть люди, которые зарабатывают на жизнь производством доспехов, пошел ну, есть швей, которые костюмы шьют. Сейчас уже появились, вот, последние несколько лет уже, как бы, вот, конные бои, как были турни, конные турниры, то есть уже люди ну, занимаются на конях, то есть бытовые вещи, ну, то есть фестиваль происходит, ну, на фестивале, как бы, отображено жизнь э, начиная от бытовых вещей, то есть есть историчный лагерь, шатры идут, ну саксонки так называли э, историчные палатки. В них люди спят на историчных кроватях, историчная посуда, то есть. А как вы швы. працюете над образом? С в библиотеках, читаете книги? Э, ну, люди, которые готовятся к, ну, как бы имеют какую-то роль, например, герольды, либо какие-то э, рыцари, которые участвуют, э, там, оруженосцы, то есть они имеют достаточно большую информационную базу, то есть это обычно есть специализированная форума, э, подборки с музея фотографий, вот у нас вот люди ездят, когда в Европу, то есть в музеях фотографируют, есть как бы альбомы от музеев э, с цветными фотографиями, то есть, ну, общение между людьми, у нас есть историки в движениях, археологи, то есть как бы идет большой обмен информацией, то есть, ну и а, еще... Есть э, образ еще простого пехотинца, вот, который где-то 80% лю людей <свят> в нем. И его ну, несложно как бы воспроизвести. Хочу нагадать, что Иван – алебардист, а Ростислав – щитовик. Когда вы ви вызначились из своей так называемой профессией? Ну, это специализация. Ну, я бы не сказал, что я чисто щитовик. Вот. Но на самом деле тут просто. Любишь ты как бы ближний бой. Или э, любишь в строю там действовать э, на какой-то дальней дистанции и так далее. Вот э, я люблю ближний бой, люблю в самую гущу как бы э, залезть, попытаться там выжить и что-то сделать. Вот. тут вот Ваня, знаю, Иваны. либордист. да. Да, я либордист, Я реконструирую 15 век Фландрия, это как бы современная Бельгия. То есть на наш период щитовики рот войск уже не, ну, не существовали, то есть были отдельные. То есть а алибардисты это были строевые войска, то есть мы реконструируем этот период, и, соответственно, как бы, клуб, в котором я нахожусь, ну, априори является как бы, клубом алибардистов. Вот. Ну и воюю с алибардой с самого начала, то есть я привык к этому оружию, плюс в Украине алибарди... ну, д... а. люди, которые воюют с древковым оружием, алибарды это древковое оружие. Мало, і ну от поэтому мені це цікаво, тому що це как було бы, ніяка унікальність своя. Продовжимо замить. Огляд рукованих видан далі у рубриці Заголовки. П'ятниця, 5 жовтня, українські газети і журнали пишуть про таке. Після кількох теплих лагідних тижнів у Єврозоні знову негода. Відсотки за державними зобов'язаннями знову зросли, а європейські фондові ринки впали. Як закінчилося для Європи бабине літо, розповідає український тиждень. Він працював у космосі Голіруч, скинувши рукавички. За завтом грав у теніс, рибалив, дресирував собаку і навіть худ. До 82-ї річниці народження космонавта Павла Поповича подробиці його життя, публікують факти. Нагадую, у нас в гостях сьогодні Іван Кущинський та Ростислав Савлуков, учасники збірної України з історичних середньовічних боїв. І говоримо про незвичне хобі. Найпопулярніший лицарський турнір битва націй. Розкажіть про нього. наций – это самый большой международный фестиваль, где собираются в общем, сборные всего мира. Это порядка 18 сборных разных стран. Это Россия, Беларусь, Украина, Польша. Это основные. В этом году была Америка, например. Ну и дальше Израиль вот приехал впервые к нам. Есть и в европейских много стран. Это спортивно-ориентированное мероприятие. То есть сборные формируются, ну, как бойцы попадают в сборную. И существует ряд физических требований. То есть отбираются лучшие бойцы со страны. То есть формируются, ну, как любая сборная другого вида спорта. А есть, можно у нас с 18 лет. А то, есть есть ограничения? Да, есть. Ну, то есть это достаточно большие физические нагрузки, как бы. Вот, то есть формируются сборные, они участвуют. Есть. А в плане здоровья кто свидетельствует? У, да, у, у нас есть медики, врачи, да, во время у нас есть медики, у нас есть страховки, страховки спортивные. Есть. То есть например. час. А до того, как потрапоте до вас. Да. В клуб? Ну, Потом когда... принести какой-то Нет, нет, ну справку, конечно, но и происходят отборочные, полностью а, формально. То, то есть, отборочные, да. ты можешь попасть в сборную, может любой человек попасть. Если у него есть экипировка, и он придет на отборочные бои, там он может попасть как в одиночные номинации в 5 на 5, если их 5 придут. То есть там нету ни для кого не закрыта дверь. Вот. Ну и там тоже мы все справки переносим и так далее. А Остика, вот человеку находят мову резни нации. Это достаточно интересный вопрос. Например, когда мы общаемся с другими европейцами, у них английский язык на уровне нашего английского, то есть такой же ломанный, как и у нас. Мы очень легко общаемся там с теми же, ну, даже с американцами, там особенно там с любыми европейцами. Вот с англичанами сложнее, это их не родной язык, они знают его хорошо, и нужно знать английский на высоком уровне, чтобы их как бы понимать. С другими европейцами гораздо проще общаться. Еще как бы Четыре да, нации там Россия, Украина, Белоруссия, Польша. Польша, да. Ну, у нас уже как бы давние отношения. Мы, как можно сказать, многие из нас там дружим, ну, друзья между собой. То есть, там общаешься уже как со старым другом, встречаешься, допустим, там с белорусами, там ну, Плюс или с Россией. Сборная Израиля, все русскоговорящие, то есть это выходцы да, с да. Украины, с России в основном. То есть там у них капитан Миша Моргул. От е мой хороший друг. Е опять же, Литва, Латвія, то есть, в принципі, все, всі ну, многие русский язык понимают Розуміють, дякую. Пам'ятаєте приказку? Зустрічають за одежиною. Та дизайнери нині стали такими майстерними, що інколи хочеться придбати продукт, навіть не зважаючи на його вміст, лише за зовнішнім виглядом. Що скажете про сік у такому впакуванні? Або ось такий бутерброд із ковбасним диском. А чайний пакетик із зображенням королеви у вашій часті 100% підніме зранку настрій. А як опаковувалися жителі доби середньовіччя, зараз розповість Олександр Золодько. Вітаю студія. Доброго ранку, друзі. Це країна онлайн. Ми продовжуємо знайомити вас з середньовічним буденням. Зараз ми будемо вдягати справжнього лицаря. Зараз я познайомлю вас Привет. з одним із кращих українських бійців з Ростиславом Мірошніченко. Ростислав, доброго ранку. Привіт. Як справи? Все добре, от одягаємося на тоді. Давайте між. буду допомагати. Зазвичай лицарі допомагали збройносці. Їх ну, їх навіть... будеш тюйма, да, сьогодні, сьогодні це буду я. Колись да. їх було навіть декілька. Якої... Аккуратно. Ростислав, расскажи, насколько зручно в этих обладунках битися тебе? это оптимальный биты? вариант, это панцирь с Кизнакского замка. Вот. Э, был найден копанный артефакт. Это копия, то есть это аналог. Вот. Мы его воссоздали и в нем замечательно воюем. Он отлично защищает, очень удобный. Э, если вы обратите внимание, тут наклепаны пластины, ну, видите, так собираются в гармошку, вот, что позволяет удобно двигаться, э, разить, наносить удары, уворачиваться, вот, это Пока что оптимальный вариант успеха. Ростислав, насколько зручно в закале? Вот сейчас я уже застебаю останню. ремень. Если можно, какие-то там акробатичные там вправо Ростислав, а на ви вдягаєте поверх до успіху вже это броня. Это геральдическая Если вы бы, если бы обратите внимание, тут э, изображен мой герб. Я как рыцарь имею свой герб. Насколько скольки пиво нецы рыцарский знак. Э, ну вообще это боевая птица. Птица несущая свет, рассвет. Вот непосредственно для средневековой канотации это очень э, хороший символ. Ну все, Ростислава майже вдягнули. Осталось слышать где шолом. Простослав, что до шансов на перемогу сегодня? Есть взагалі сильные бойцы? Чи... Ну, конечно, есть. Они всегда есть и везде. Ну, перед тем, как мы оденем шлем, мы оденем такой замечательный средневековый элемент нижней одежды. Вот, называется каль. А, в народе чепчик. А сколько вы уже носите этот чепчиком? Ой, да, давненько. Но он, он пропитан славой, кровью и потом. Спасибо. Це Ростислав ми вже вдягнули. А, у наступних включеннях ми будемо показувати вам, як Ростислав вже б'ється і перемагає на цьому турнірі. Я сподіваюся, перемагає. Так. Це була країна онлайн. Не перемикайтеся. Ми з вами ще побачимось. Okay. Okay. На цьогорічній битві наці, нації ми дуже гарно. Вдало виступили, можна так сказати. Що можете про це розказати? Ну ми зайняли друге місце в мірі. Тось, це міровий рівень, це достатньо високий показник. Друге місце так. Да, перше місце зайняла Росія. що наш головний суперник. Э... А скільки країн було? 19. 19. Тобто, ми друге місце з 19 країн. Дану да, на самом деле много нових стран. они еще только начинают набирать обороты. Допустим, такая страна, как Америка, все и пророчат светлое будущее. Вот. А те, которые укоренились уже, это Россия, Белоруссия, Украина и Польша. Вот. Россия завоевала первые места во всех битвах. Ну, как бы с 2010 года каждый год. Да, вот насчет американцев, например, если сравнивать нас и их, то у нас средний возраст людей 24-25 лет, американская сборная приехала, то есть у них в составе сборной действующие морские пехотинцы, профессиональные рестлеры, регбисты, и у них средний возраст 30-35 лет. А что, существует национальные сбирня? Ну, конечно, существует национальная сборная, я же, как я говорил, проводится... официальная организация? Да, то есть есть официальная организация Ассоциации реконструкторов Украины, Uh, у меня, например, клуб uh, имеет статус военно патрического клуба Украины, то есть клубы могут регистрироваться официально, являться как бы, спортивными секциями. Uh, или И плен... как потрапить до вас? К нам Какой достаточно видор? прийти, то есть если uh, человек несовершеннолетний вот, там, приходит с родителями, если совершеннолетний там, приносит справки о том, что он здоров, mm -hmm. может заниматься спортом, это про что мы Да, да, да. То есть при, при, этом человек, когда приходит в клуб, он не обязан как бы, быть бойцом. То есть у нас есть, есть которые, люди, занимаются фаер-шоу, которые там девушки танцуют, они реконструируют средневековые танцы. Платят, да, есть кулинария, есть любители, там на конях поездить. Насколько небезопасно это захопление? Ну, достаточно mm -hmm. э, есть некоторые, ну, и в любом виде спорта травмы, но если сравнивать, например, с тем же боксом, либо там рукопашным боем, боями справил даже вот э, тем более с мотоциклом то наш вид спорта ну сравним с ними и травм меньше обычно ну и качество доспехов растет просто сумасшедшими темпами то что ну я вот допустим с 2004 года занимаюсь в 2004 году я не знаю как я выжил как бы в те времена ну наверное оружие было послабее вот сейчас очень качественные шлема делают каленая сталь в принципе очень сильно зависит, да, от того, насколько как бы у тебя голова на плечах, потому что я знаю людей, которые там снимают с себя элементы доспехов, чтобы им было легче и получают травму. Если ты все как бы делаешь правильно, то что тебе советуют там бывалые товарищи, то шанс травмы очень маленький. А насчет сотрясений, ну я как бы тоже и боксом занимался и так далее. Да, если очень неудачно тебе попадут, допустим, и неожиданно, когда ты не будешь видеть удар, да, можно получить легкое сотрясение. Но дякую, в боксе... дякую. Нагадую, на календарі 5 жовтня. Сьогодні свої іменини святкують Петро та Федір. Здоров'я вам та Божого благословення. А віруючі згадують святого пророка Іону, який написав одну з книг Біблії. Більше про церковні події цього дня далі в православному календарі. Доброго ранку, добродії. Цей рід перелюбний грішний знамення шукає. Та знамення не дасться йому, окрім знамення пророка Іони. Такі слова почули юдеї у відповідь від Спасителя, коли вимагали від нього підтвердження, що він і є син Божий. 5 жовтня православна церква звершує пам'ять старозавітного пророка, якого згадав Христос. Цебто пророка Іони. Він був наступником учня Ілії, пророка Єлисея. Господь звернувся до нього із наказом піти і стовпує каяття до мешканців міста Ніневія. Її руїни знаходяться поблизу іракського міста Мосул. Іона усієї душі збурився проти цього повеління. Як він може йти до затяти грішників-язичників та закликати їх каятись, сівши на корабель, що плив в інший бік, Іона сподівався уникнути цієї місії, але Господь здійняв на морі велику бурю. Зрозумівши, що це його провина, Іона наказав корабельникам викинути його за борт. І щойно вони це вчинили, буря припинилась. А Іону проковтнув великий кит, у череві котрого пророк перебував три дні і три ночі. Це стало прообразом майбутнього перебування Христа в череві землі після розп'яття. Зрештою, кит викинув Іону на берег, після чого той смиренно попрямував до Ніновії. А мешканці грішного міста, з увагою вислухавши Божу людину, щиро покаялись, за що Господь зберіг столицю Асирії ще на 200 років. І наостанок пам'ятаємо, про що вчить нас пророк Іона. Про те, що неможливо втекти від себе, а тим більше від Бога. Та про те, що немає меж милості Господа, котрий бажає врятувати усіх людей незалежно від глибини їхнього морального падіння. І про те, що через щире каяття кожен з нас може знову віднети дорогу до Творця. Нагадую, сьогодні в гостях у нас Іван Кущинський та Ростислав Сколько Скільки часу грошей потрібно для цього захоплення? Ну, по времени это зависит от амбиций бойца. То есть, если он хочет защитить больших результатов, то нужно заниматься спортом. То есть, у нас обычно люди занимаются, например, боевым самбо или э, чем-нибудь связанным с борьбой. Плюс э, тренировки по нашему виду спорта. Работа с оружием, там, групповое взаимодействие. По поводу денег, опять же, сравнимо с другими видами спорта. То есть, порядка, ну, там, например, 80 тысяч, 12 тысяч гривен можно рассчитывать на хороший комплект, ну, элементы экипировки основные. Там оружие, обувь, оде, э, э, платная одежда. И как вплывает ваше захопление на буденное жите? Uh, хорошо. Uh, увлечение активное такое, оно как бы требует от меня вести спортивный образ жизни, начинать вести его. То есть там поменьше пить или не пить, вообще не курить. Вот. И жена довольна. А сколько для вас коштувала статуи лыцам? Для меня бесплатно, я делаю экипировку сам. Вот. Только стоимость материалов я не знаю, сколько я потратил. То есть, а стоит. для других? Да, где-то до тысячи долларов. Я думаю, что мы можем. Что Четвертый обладунка, тысячу долларов. Да, до 1000 долларов я думаю, мы можем хорошо экипировать человека. стартовый комплект, ну да. и идут разные, как бы. Ну, по... как бы в лыжах, я не знаю, велосипед купить. Это тоже все стоит деньги. Там экипировка, форма. Вот так вот. Дякую. Бесплатно. Гарного вам дня! У нас у гостях були справжні середньовічні лицарі Іван Кущинський та Ростислав Савлуков. Хочете, щоб про ваше місто більше дізналися? Пишіть країна адреса на екрані. І пам'ятайте, повернутися в минуле легко, для цього не потрібна машина часу. А якщо ви піклуєтеся про зручність вашого автомобіля, скористайтеся порадами Олеся Чередниченка.